Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня, шановні! Сегодня на нашем канале «Философия людиномирности» я проводжу интервью с одеським рисующим, малюючим художником архітектором Євгенієм Запоточним. Хочу його запитати про людиномірність, про образне комунікації і про його внутрішній світ, чим він його наповнює, і як до нього приходять ці образи для малювання. Це одразу всі такі питання. Ні. Uh -huh. Євгеній як ви от, почувствовали, як ви почули, відчули, що ви художник? Себе художником? Я просто почав малювати, почав якийсь такий період, почався 20-й 20 рік на русскому такі. Добре, добре. У 2020 році, коли почалась епідемія, да, да, да. було много времени і прийшлося сидіти много вдома. Вот, и деваться некуда было. У меня остались какие-то материалы, бумага, карандаши, mm -hmm. вот, впечатления. Я начал рисовать. Сначала я начал рисовать э, европейские города, потому что я только вернулся недавно из такого турне, скажем так. Mm -hmm. Германия, Чехия. Вот, рисовал, рисовал, выкладывал все это в, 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 в Фейсбуке. У меня там много друзей, которые потом меня всячески хвалили, лайкали, и поэтому я рисовал, они лайкали, я рисовал. Я почувствовал себя художником. А у вас образования нет у художника? Ну как? У меня есть? архитектурное образование, это значит, что э, в архитектурном факультете, в архитектурном факультете есть курс рисунка и живописи, mm -hmm. поэтому это мое тоже, можно сказать, одно из профессиональных возможных занятий. Mm -hmm. Так что Ясненько. архитектор может быть и архитектором, может быть и художником. В зависимости да. от того, чем будет заниматься дальше в жизни. А вот чем отличается архитектор от художника и вот образ от изображения. Mm. Образ от изображения. Ну, изображение это техническое что-то, а образ это, скажем, более что-то мистическое, то, что цепляется за mm -hmm. как бы за средние и нижние чакры. А изображение это более такое интеллектуальное, умозрительное. То есть вот изображение может искусственный интеллект, да, сейчас там. Он красивый, ну да, искусственный интеллект задать. может на продуцировать огромное количество изображений. Сейчас это модно, сейчас многие художники балуются этим. Uh -huh. Uh -huh. Вот, но на самом деле эти изображения это просто компиляция из известного ранее. Uh -huh. Вот, uh -huh. да. она сложная, она очень высококачественная, но это все равно компиляция. Из того, что а, уже Да, из прошлого. Да. А, как, да. А художник реальный живой традиционно все равно сделает не то, что сделает любой искусственный интеллект. Ну это очевидно, mm -hmm. по-моему. И он, и художник, он вот будет свои переживания, да, mm. вот отражать в своих картинах, да? Ну да, через свое настроение в данный момент, через инструменты, материалы, которые у него под рукой Хорошо. оказались. Угу. Вот. Через и обстоятельства в... жизни данной, скажем, и в данный вот сейчас Это да. человекомерность проявляется, да? То, что у нас каналы человекомерности, да? Как бы человек из меры всех... вещей. Ну, если я человек, то, да, то я меряю <с собой то, что я делаю. Да, меряйте собой то, что делаете, и в этом вот это человек... А потом, а другие, которые видят результаты того, что я делаю? Да. Меряют собой угу. вот Свое отношение, так сказать, высказывают. Да. И это меня либо поддерживает, либо наоборот там, заставляет задуматься. Ну, если в резонанс, да, тогда ну, попадаешь ну. в резонанс с кем-то, да, на одной волне, вот называется, да, на ну, вот, одной волне как бы люди, они ну, попадают в резонанс и... Вот ну, это такое физическое вот это, понятие они... резонанс. Ну да. И тогда колебания совпадают, и а, как-то увеличивается амплитуда колебаний, да? Угу громко увеличится громкость и что? Амплитуда и может разрушиться что-то ну в результате. Да, ну да, если резонанс. Да, а вот в чем отличие коммуникации язык, языков и образами? Ну, вопрос, да. Но ну, ну, через язык как так называемый, трудность вы с языком, ну, да, да, трудность коммуникации языком. Вер, вербальный язык это язык, ну построенный на значениях каких-то зафиксированных. Угу, угу. Ну, это буквы, слова, там, предложения. Вот и он как-то более-менее устроен рационально и примерно, ну, стандартно, да, для всех. Mm -hmm. Вот и он должен быть вербальный язык mm -hmm. такой стандартный mm -hmm. и mm -hmm. а одинаковый для всех. А образ нет. Mm -hmm. Образ он э, всегда индивидуальный, да, ты, да, вот и обращен, ну, к каждому, ко всем и каждому <толкный> Но э, каждого того, кого этот образ зацепит, он может захватить с той стороны, с которой, ну как бы неожиданно совершенно <толкный> зацепить. Образ это то, что цепляет, <толкный> это фиксация какого-то переживания в какой-то случайной даже форме которая заставляет человека остановиться и такое то ли непонятном каком-то состоянии, задуматься, Может быть, здесь и сейчас, да? Как ну вы, да, здесь и сейчас. Именно в данный момент да. Я же говорю, и что, попасть вот в реальность ну, которая... тоже Вы говорили про резонанс, ну да, типа того. Ну чтобы сильно не как бы заумно выражаться. Ну, в общем, образ это то, что входит в человека без усилий, ну, вот, без каких-то специальной подготовки, там каких-то там, Он просто поймал какое-то там впечатление, оно в чем-то зафиксировалось и и уже в таком виде живет прям внутри человека, в нем, его переживаниях, его мыслях, там, воспоминаниях, снах и так далее. Вот, как, может быть, как тень какая-то, как не знаю, как след. И то, что он запоминает это, да, человек? Ну оно он, как, бы? как бы само собой цепляется, не, не надо для этого а даже запоминать, если это образ, то он для человека, по-моему, самое органичное, то, что в него входит, и он как бы с ним живет, и в нем живет, можно даже не замечать это И как бы это помимо ума, да, вот может этот образ, он как бы вот Ну не то, что помимо, это помимо рассудка Помимо да, рассудочности. Да? То есть помимо это вот этой логики. Да, человека, это что-то а, и... что такое рациональное. Вот. Ну, как бы там искусствоведы не пытались там анализировать там образ, там воздействие там на человека тех или иных картин, а но все равно будет иначе, всегда вторично. Иначе. Потому что сначала, допустим, данный художник, изобразивший какой-то, создавший образ, делал это неизвестно как. Это зацепило, а потом уже как бы постфактум исследователи начинают искать в этом следы какого-то там, какой-то закономерности, уже после того, как это произошло. Как это уже отлучилось? Да, mm -hmm. а когда еще не сделана вещь, какая-то там образ, какое-то произведение, непонятно, как это происходит. Только через опыт, переживания самого художника, которого зацепило mm -hmm. что-то, который вдруг mm -hmm. решил, что он... Или там почувствовал себе какую-то особую миссию. А вот я знаю, что вы увлекаетесь философской литературой. И вот как вам помогают философские смыслы, вот эти рассуждения в вашей творческой деятельности. Mm. Mm. Прямую, так что прочел Открыл графиничка. страничку хайдегера, почитал да, там да, про да, бытие да. что-то. Да, это да, мы с да, моим да. коллегой, и другом да, иногда да, так, да, так да. садимся там пить чай или не чай. Да, да. Достаем у меня под э, в столе лежит хайдегер, открываем случайную страничку, страничку и зачитываем какой-то кусочек оттуда. Mm -hmm. Вот, это еще в переводе, ну, немецкий я не знаю, настолько, чтобы понимать прям непосредственно и это самое, начинаем обсуждать, что же он хотел сказать этими своими mm -hmm. странными словами. Mm -hmm. Вот. А ну а впрямую, так что mm -hmm. прочел что-то философское и нарисовал, но это, нет, не это. Кстати, одна художница, одна моя знакомая хорошая, mm -hmm. сильно меня похвалила, говорит, вы из всех, кого я знаю, Самый интеллектуализированный художник, потому что ваши действия, ну, то, что вы делаете, осознанные и рассчитаны. Ну, Меня да, это так удивило, такой. думаю. Осмысление. Да, пути, ничего да? себе. Ну, то есть это я сам себе теперь потому что причем ссылаясь на... Кстати, это тоже одна из ваших работ, да? Да, вот эта работа... А что это за работа? Расскажите Значит, только что был здесь посетитель этого кафе прекрасного, Гора Эспрессо, который сказал, что эта работа его очень взволновала своей открытостью, и пустотой вот а что здесь изображено вообще я когда рисую изображаю всегда воспринимаю картину как все равно абстрактная какая-то композиция но она может либо напоминать что-то либо ученик на, ученик не ученик, напоминать в данном случае ученик, да? это работа практически с натуры известное место это из э, улицы Софиевска переход на э, бульвар как он там назывался раньше в общем, справа здесь э, художественный музей находится. Вот вот это пятно – это граффити, это арочка известная. Mm. Там обычно вдали море, но я здесь море не изобразил, потому что здесь застроили уже. Я не хотел изображать mm. то, что сейчас есть. Mm. Да, да, вот. Да. Это такое затягивающее пространство, перспектива, да, которую смотришь и в нее хочется дальше mm. куда-то mm. улететь. Но вот Александру, который посмотрел, ему mm. страшно mm. туда улетать, mm. и он ушел, <laughs> поэтому. Вот, ну и потом это формальная композиция, видите, здесь центральная симметрия присутствует, вот, схема простая, mm -hmm. Пере перечеркнута так, буква X, и каждый из секторов, который эта буква там, выделяет, mm -hmm. он по-своему написан, Даже этот кусочек, видите, он красный с, с яркими пятнами, этот серый, этот желтый, этот белый, yeah. и, в принципе, в этой картины есть определенный формальный закон построения, абстрактный, ее можно превратить в абстракцию. Если перевернуть, допустим, вверх ногами, вот так раз. Ну что, что произошло? Да. Как, есть верх и низ в ней. Можно так. Вот, в общем, я не вижу грани между абстрактным искусством и э, фигуративным. Mm -hmm. Вот. Но, э, чтобы, допустим, ну, картина покупалась, наверное, надо что-то изображать такое, что люди узнают. Mm -hmm. Но, ну, поэтому, абстрактное да. Да, ну абстрактная есть мода. Вот напротив, кстати. Да. абстрактная есть картина. Это тоже ваше, да? Да. Вот. Mm -hmm. Да. Да, не в одном даже. Ну да, сказать, в одном. Стиле. Те же самые mm -hmm. краски mm -hmm. использовал. Mm -hmm. <laughs> вот, mm -hmm. видите, это абстрактное. Что она изображает? Ну, можно сказать, что она что-то изображает. что-то напоминает, да? Да. Mm -hmm. Кубик, там, еще что-то. Ну это как, вот, а это вот. нарисовано, да, или это? Нет, это просто, сделано, это да? упаковочный У -у -у. картон, Ну да, да, я вижу, что это. Будет. Вот, ну тоже можно вертеть. Если здесь нарисовать человечка какого-то, сразу появится масштаб. Да. Она превратится в реалистическую картину. Ну интересно, да, очень интересная ваша. Творчество. Вот я хочу спросить еще такой вопрос: а как вот окружение влияет на вот эту творческую реализацию? Как ну, конечно, это да? я не верю тем художникам, которые говорят, что да, вот где я пишу без себя, я там куда-то ухожу в космос и сам себе. У -у -у. Что, меня не волнует, что думают другие. Конечно же, влияет. У -у -у. В моем случае, я когда начал рисовать, ну, появился интернет, там сети, я пользователь скажем там фейсбука mm -hmm. был в то время активный ну, сейчас тоже и просто то что рисовал тот же выкладывал сканировал выкладывал вот и мой круг друзей это моих коллеги там тоже архитекторы художники там тоже много вот я по лайкам определял ну mm -hmm. результат mm -hmm. да -да -да. вот и когда после я вначале рисовал очень робко так и как знаете ученический ну как научился скажем в институте еще рисую вот а потом уже наступила кто-то написал о психанул и когда я почувствовал что ну, по появилась какая-то свобода в движениях да. кстати не уверен что там хорошо это слышно. вот и ну рисунок стал более смелым может быть менее точным вначале но более смелым ага. вот и все это благодаря тому что ну, То есть, вот есть публика да но среда моя в данном случае во многом была такая интернет-среда mm -hmm. это люди в основном как, да ну, это реальные люди которые да, просто конечно. через Okay. интернет, смотрели то, что я делаю, я их знаю, это мои там однокурсники еще с архитектурного, mm -hmm. это какие-то друзья художники там. И я из этих мнений, как бы людей, да это моя среда была, как я сказал, такая виртуальная академия самообразования. Вот, а потом уже появились какие-то уже публика, которые уже непосредственно там, когда я первые выставки сделал, вот уже появились живые, так сказать, интересующиеся, даже те ранее знакомые мне люди, которые знали меня в новом качестве. Uh -huh. Потому что я долго работал там, в сфере искусств, в плане я делал выставки организовывал там разные. Uh -huh. там, а художественные, там, сам организовывал там, выставочные проекты. Uh -huh. вот. Ну и поэтому вся эта среда, конечно. Я насмотрелся в свое время очень много, uh -huh. когда делал выставки, работая в Западном музее, например. Uh -huh. вот. Это все вместе, конечно же, повлияло uh -huh. на то, что я дальше делал. Mm -hmm. пришлось, Ясно. А еще вот вы с вами говорили про yeah, игру, Вот значение игры для yeah. творчества. Как вот вы yeah. считаете, это важный элемент такой, no, детский элемент? No, но... Скажу банальную вещь, конечно, <laughs> творчество – это игра. Но потом, ну, есть такая концепция известная, в общем, Йохан Хизинга, да, вы знаете, да, homo ludens, да, yeah, да, да, да. человек mm -hmm. играющий. Yeah. Yeah. Да, это такая игра. По сути дела. Так. И вот как а, научиться ну, играть? С, <с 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 в таком взрослом возрасте. Надо импровизировать. Сначала импровизируешь, начинаешь что попало творить, а потом постепенно. В этой импровизации появляются какие-то определенные правила, там. ну какие-то определенные вещи, которые уже можно воспроизвести, там, удачные находки. Но вначале идет импровизация. Я понял, что без импровизации, даже когда берешь в руки какой-то инструмент, карандаш, ты не знаешь, что ты будешь делать заранее. Вот, а потом делаешь первое движение, там какой-то первый шаг, а потом уже само... Первое действие порождает второе, третье и такая цепная реакция. В эту игру вовлекаются. Как бы вот да. Стимул, какой ну, такой, да. Импульс ну да. Ну да. Запускаешь импульс. Ну сначала сам себя раскачиваешь, потом начинаешь что-то делать, делать, потом это кто-то видит эти результаты и начинаешь волны да распространяются и смотришь как уже определенный круг людей втягивается в эту игру тебе либо там поддакивают либо там хвалит либо наоборот пытается я выявил в своем окружении несколько там позиций людей они тоже игрались кто-то там начал меня поучать кто-то восхищаться кто-то там еще что-то там типа говорить, я тоже там такой же, как ты, ну вот мы с тобой одной крови и так далее. Выявились в результате того, что я начал заниматься искусством, изображением и показывать это в начале в сети, разные позиции людей, которые тоже как взяли это как роли. Mm -hmm. Вот. Mm -hmm. И потом эти роли стали их, ну, не, у многих стали их реальным, реальным, скажем, да. Они стали реально такими, в кого они играли. Ну да. Да, замечательно. Так, и последний традиционный вопрос на нашем канале. Это вот про тезаурус. Так, я тут собираю тезаурус вот ученых, науки и вот искусства. Потому mm -hmm. что философия это же, тоже форма культуры. Это форма искусства в, в какой-то степени. Mm -hmm. Больше даже, чем mm -hmm. наука. И вот какой тезаурус вашего сегодня? Вот. Ключ... дня, да, ключевые да, слова. Ключевые слова, да. Тезаурус это сокровищница смыслов. Да, вот в чем вы видите вот эти смыслы сейчас? И что вас наполняет, что вас э, вдохновляет? Ну, да. Смысла нет. Сами, сами Смысла надо нет. Есть да? сплошное какое-то кручение, карусель, там что-то происходит. И mm -hmm. из этого происходящего начинаешь какие-то. Что-то тебя цепляет, mm -hmm. что-то не цепляет. И из вот этих всех отдельных кусочков который тебя задевает за живое, эмоционально. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ты уже складываешь какую-то общую картину. Ну, наверное, это художественный подход уже. Mm -hmm. Понимаете, да? Mm -hmm. Mm -hmm. Вот. И потом уже, это, когда это картина, ты начинаешь какой-то жанр какой-то превращается, Или это любовный роман какой-то, или это дружба, или это новое направление в искусстве. Mm -hmm. А вначале все бессмысленно. Просто... Ну, вот... Ну, вот... Движ... Есть... Да. Ну, Ну, вот... Ну, вот... Ну, Ну, вот... Ну, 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 слышно, а, нет, потом, хорошо. А, сейчас... Ну, вот воздух, наполнен. А, да, ну, воздух, вами... наполненность, это какие-то общие слова, ну, сейчас, мне сумма. уже кажется. А, а, а. А, вот, а, сейчас, вот я, допустим, как индивид, вот как такие лично главные слова, Да. Каким а, бы вы хотели но что-то задевает, что-то вовлекает. Да. Ну, вовлечение, mm -hmm. задевание, там, ну, человека что-то ну, ранит. Вы процессы, да, говорите, процессы. да, но это слова вот задевать, uh -huh. вовлекать, uh -huh. э, uh -huh. разыгрывать, uh -huh. да, разыгрывать, uh -huh. э, раскручивать, инициировать, э, провоцировать, фиксировать, uh -huh. это все. Вот, а потом uh -huh. что? Потом. Ясно. Ну Забывать. очень интересно, очень человекомерные слова такие, да, да которые именно цепляют. Забывать, вот этот вспоминать, да, разочароваться, влюбляться, страдать. Ну такой набор да. Да, замечательно, Евгений. я вас очень благодарю за интервью. Хочу Надеюсь, вот, что запишется это все. Конечно, во-первых, прорекламировать это замечательное кафе, в котором мы находимся. Очень атмосферное, развивает интеллектуальные способности человека. Тут можно и проиграть в шахматы. Посмотреть, постоять на гвоздях, например, попить атмосферный кофе, очень с любовью приготовленный. И поэтому мы выбрали это кафе для нашего интервью. И всех одесситов приглашаем присоединиться. Ну, спасибо, нам. Оля, за то, что инициировала это интервью в кафе. Кстати, в этом кафе... Это кафе практически, когда открылось, в нем первая выставка, это была выставка моя, 1 марта, называлась Ой. она ⁇ Весенний Бриз да? ⁇ А, -а, -а. Вот. а, ну а кафе начало помню, работать да, где-то да. в феврале, а в марте вот была выставка. Я помню, что мы с Ирой ну, да. пришли, и как раз она говорит: о, это же жененые работы, она сразу mm -hmm. же узнала. И это ну, показывали да. на море, говорит, а я, говорю, я ну, узнала, да. что это его. А инициатором и автором идеи была Катя Чалая. Вот мы с ней обсуждали, что же делать с моими картинками. Она там рассматривала, рассматривала их, и тут случился Рома со своим кафе, и решили, значит. В человека, ну замечательно, в это дело, да, ну? очень хорошая атмосфера, очень хочется приходить доброжелательно и приятно тут быть. Вот человечное, человекомерное. Спасибо, Роман, за создание такой человекомерной <с среды. Вот Роман, пожалуйста. А я напоминаю о том, что инструментарий работает в купе с его использованием, и микрофон так лучше, конечно, бы записывал, сто процентов. Успенская 10, Одесса, приходите, подписывайтесь в Инстаграме, и э, все, что к вышеперечисленному, добавляю еще, что здесь другое измерение, здесь чил, здесь вайп, и это кайф. Приходите. Вы спрашивали про это зал да. по ключевым словам. у Аравана такие, замечательно класс. Теперь Давай меня волнует, держи. сработал ли этот микрофон?